Все мое почтение, Нацин Семен Яковлевич. Я не был ребенком. Я с детства узнал тяжелое бремя лишений. Я с детства в душе бережливо скрывал огонь затаенных сомнений. Я с детства не верил в холодных людей, в отраду минутного счастья. И шел я угрюмо дорогой своей, один, без любви и участия. А сердце так рвалось в груди молодой, так жаждало света и воли. Но что же, на призыв отчаянный мой никто не согрел моей доли. Меня оттолкнули, и злобной тоской, как камнем мне душу сдавило. И зависти тайной огонь роковой несчастье в груди пробудило. И стал я с глубокой отрадой взирать на царство нужды и разврата. И в бездну бесстрастной рукою толкать другого страдальца, собрата. Я бросил работу, я стал воровать, под суд я однажды попался, в тюрьме просидел, да как вышел, опять за прежнее дело принялся. Я помню, в суде говорил адвокат, что нужно работать, трудиться, работать. Зачем? Для кого хлопотать? С кем прибылью буду делиться? Вернусь я с работы в подвал свой сырой. Кто там меня встретит с участием? Работать. Работай, кто молод душой, кто не был надломлен ненастьем. И думали люди, что в сердце моем заглохли все чувства святые. Кому ж я обязан позорным клеймом? Скажите вы, люди слепые. Когда я любви и привета просил, кто подал отверженцу руку? Кто словом и ласкою света залил сиротство тяжелую муку? Нет, я не смутил ваш холодный покой, у вас сердце не билось любовно. И мимо прошли вы бесстрастной стопой, меня оттолкнув хладнокровно. О, судьи, не сами ли с первых же дней вы холодом жизнь отравили? За что ж философии сытой своей отверженца вы осудили? За то ли, что не сладив с тяжелой нуждой и с внутренним ядом страдания, пред вами не пал я с покорной мольбой, просить я не стал подаяния? Нет, лучше бесчестие, чем посох с сумой. Нет, лучше разгульная воля и грязи разврата позор роковой, чем нищенство жалкая доля. И в этой-то бездне я даром убил мои непочатые силы. Но кончен мой путь, наконец я дожил до двери безмолвной могилы. Я рад ей под саваном мрачным земли сомкнутся усталые веки, улягутся в сердце страдания мои, и мирно усну я навеки. Спасибо.